Ребят, хочу показать камин. Я поднимаю. В общем, собственно говоря, он голый, да? Это как вот машина с двигателем, а передок весь внешне разобранный. Крылья, капот, все снято. Ну, вот типа это. Вот сердцевина его. Подстилаю, простор не запачкал мне. Все время моешь как. Все. И вот пошел зубик сделанный. Задняя стенка и пошел наверх туда. О. Здесь в стене было заложено 2 дымохода. Я их объединил, потому что один в сечении у него маленькое. Объединил, ну, расширил, понятно, чтобы здесь стенка пошла дымохода. Здесь будет она раз и тут соединяться. Вот. Вот так. Вот формирование движения газов направляю. Спилил, чтобы не было препятствий. Можно было бы стеночкой это. Но как-то я подумал, что лучше ее раз и пусть и до свидания, пусть уходит. Он нам не нужен. Вот. Вот я отчертил здесь уже это место дверцы. Вот карандашиком по стеночке чертил. Она в аккурат заходит, ну как положено все. Вот так вот. Будни мои. Вот здесь под самый верх будет стоять. Жилой дом, люди живут, работают быстро, без пыли. В доме все убирается, постоянно моется. В общем, не расслабишься. Пошел. Ну все, ребят, хорошего настроения. Мне она очень нравится. Просто тащусь от нее. Все мокрое, швы темные еще. Должны быть светло-серые.